Все думают, что ремонт под ключ – это дорого. На самом деле дороже получается не под ключ. Когда у вас разные подрядчики, один за стяжку, другой за электрику, третий за двери, никто ни за что не отвечает. Каждый срывает в сроки, ссылается на других. Потом вы платите дважды за эти переделки. Мы работаем комплексно. У клиента один договор, один график, одна точка ответственности. Все этапы идут по системе от проекта до передачи ключей клиенту. Поэтому под ключ не про переплату, это про спокойствие. Если хотите понять, сколько реально стоит ремонт без сюрпризов, оставьте заявку, расскажем все честно.